свободного времени или эмоций, он занимает вес немалый. Я представляю, какой водоворот мыслей в голове у каждого происходит, когда он закрывает глаза, ночью засыпая, что-то увидит во сне, придумает, на утро реализует. Этот восторг жизни, он же вообще замечательный. Я на протяжении 2 сезонов боролся, бежал впереди себя, занижался, расширялся, но, на мой взгляд, скажем так, бешено расширялся. Стоять на месте мне неинтересно, я хочу развиваться. Для себя я спортивным решил выяснить, насколько возможно занизить автомобиль и расширить в стоковом кузове. У меня глубокое убеждение, что вообще сама по себе стенс-культура, она чем интересна, чем хороша. Что изменяя в автомобиле 2 позиции, это посадку и колеса. И это уже совсем другой автомобиль. Главное желание, стремление, и сложить в своей голове план и вот тот образ автомобиля, который ты хочешь увидеть в будущем. Неважно, какие сроки, потому что жизнь может носить свои коррективы. Важно понимать то, что ты хочешь добиться, каким он будет, этот автомобиль. А он обязательно будет, потому что есть желание, нет преград, есть цель, ты к ней идешь. И для себя, наверное, я принял такое мнение, что мужественным ходом будет как раз-таки сейчас зафиксировать вот эту планку. Здесь же все. Вот, я захотел сделать так. Занавес. На сегодняшний день я достиг каких-то высот или низот, как в нашем спорте принято говорить. Процесс изменения в душе у человека, в жизни у человека, важно, чтобы он был, присутствовал. Это фантазия, это прогресс, в конце концов. Может быть, даже я по некоторому и легкому пути пошел. Вот я достиг какой-то позиции, и обрубил. Или кто знает. Хочу призывать ребят, чтобы они были смелы в своих фантазиях, в своих желаниях. И пусть это касается не только стенса, пусть это касается не только автомобиля, пусть это будет в жизни. Необходимо захотеть, возжелать и достигать этого.